Здравствуйте, меня зовут Вячеслав Зиновьев. Мы находимся на объекте в Ленинградской области, в поселке Васьколово. Сегодня 18 декабря 2021 года, где собираем каменные печи сталькомагнезита. Положили полку, которая состоит из 8 деталей. Раз, два, три, четыре, пять. И с тыльной стороны еще 3 детали. Закрепили их стальными скобами. Вот в этих местах. В торцах имеется вырез для того, чтобы соединить стальными полосами для фиксации дополнительной. И только после этого нанесли на торцах клей. Стянули, склеили и временно сделали стяжку. Топка перекрыта 2 рядами. Камень называется мамутти толщиной 60 мм. То есть, если внешние стенки выложены из сталькомагнезита, этот камень он более теплоемкий. То есть, шамотного кирпича здесь нет. И дальше, продолжаем выкладывать начало насыпа. Имеется здесь прямоугольный вырез, как мы видим. В этой детали тоже самый такой же. Вырезан предварительный срез. И стальная полоса, вставляется и фиксируется верхней деталью с нижней. То же самое происходит и с правой стороны. Положили стальную полосу, зафиксировали деталь. То же самое здесь имеется вырез. Вставили полосу в срез нижней детали и положили уже следующие, соединили их и зафиксировали. Итак, сейчас будем выкладывать для разметки периметр. После этого мы наносим уже на клей этот ряд. Спасибо.